Делаем комнату для малыша, как из Pinterest, часть 3. Напомню, что в конце у нас должен быть такой результат. Надеюсь, до родов мы все успеем. Клеить мы будем обои под покраску. Наклеили мы всю комнату буквально за вечер. И вот что у нас получилось. Далее мы поехали в строительный магазин, чтобы выбрать нужный цвет краски для обоев. Задача-то была не из простых, выбирали мы очень долго. Смотрите сами, как замучился мой муж. Но все-таки мы справились и получили необходимый оттенок. Так мне казалось, пока мы не начали красить стены. Потому что цвет оказался совершенно не таким. Он был темным, и краска не очень ложилась. Покрасив наши обои 2 слоя, мы поняли, что так не пойдет. Потому что и цвет, и как ложилась краска нам совершенно не нравилось. Поэтому мы с мужем приняли решение оторвать обои. И вот мы снова в строительном магазине выбираем обои уже не под покраску. В этот раз мы уже обои выбрали быстро, выбрали белые с небольшим оттенком серого. А что у нас получилось, смотри в 4 части. В ней мы уже будем плавно переходить к декору.